निर्ममा श्रीमा निर्ममा सहस्रार में आ जाओ माँ, सहस्रार में आ जाओ माँ, मोक्ष का आनंद दे दो माँ, मोक्ष का आनंद दे दो माँ, सहस्रार में आ जाओ माँ, सहस्रार में आ जाओ माँ। तेरे चरणों में मुझे ले लेना ओ माँ, शुद्ध प्रेम से मुझे भर देना, मेरे सहस्त्रार में आकर ओ आशीर्वाद अनंत देना, सहस्रार में आ जाओ माँ, सहस्रार में आ जाओ माँ। मैं भूला हूँ भटका भी हूँ, तेरी शरण में अब आया हूँ माँ, खोल देना सहस्त्रार मेरा, इतनी सी है विनती सुन लेना, सहस्त्रार में आ जाओ माँ, सहस्त्रार में आ जाओ माँ, मोक्ष का आनंद दे दो माँ, मोक्ष का आनंद दे दो माँ, निर्ममा श्रीमा निर्ममा अनंत आशीर्वाद आहे. Вечером будет выступать ансамбль Джагрути. Мы сегодня с вами совершим маленькое путешествие в далекую, красочную, солнечную Индию.
и познакомимся, чуть-чуть прикоснемся к ее культуре классической, которая корнями уходит далеко в глубину веков. Мы будем петь и танцевать перед вами, но петь мы будем необычные песни. Они называются баджаны. И это песни, которые ведут в самую глубину человеческого сердца, заставляют задуматься о смысле жизни, об истинных ценностях и поднимают нас над обыденным. А начинаем мы концерт с индийского классического танца. Индийский классический танец в стиле кучипуди. Изначально он был храмовым танцем, но сейчас индийский классический танец приобрел такую популярность, он исполняется во всем мире на всевозможных фестивалях. Но сохраняется задача танцовщицы. Она должна быть божественным сосудом, она должна вести в особое состояние единения с единым мирозданием. Индийский классический танец – это танец-драма. Фактически танцовщица, драматическая актриса, которая рассказывает нам о том, о чем поет певец, сопровождающий этот танец. Она для этого использует все доступные ей выразительные средства. Язык, движение тела, рук, ног, повороты головы, движение глаз, движение бровей. Все это рассказывает нам о драме. И чтобы помочь вам понять этот танец, я сейчас прошу Машу показать нам несколько движений, перевести на язык жестов то, о чем будет петь певец. Этот танец посвящен маленькому Шри Ганеше. Это божество, маленький мальчик с головой слона, который устраняет препятствия, который чист и невинен. О, Ганеша, ты маленький сын богини Гаури. Твой отец великий Шива. У тебя один бивень. Ты тот, кто разрушает зло и устраняет препятствия. Глубокий поклон тебе, дарителю благоприятности. बाजे रे बाजे रे बाजे रे ढोल बाजे मंगल बेला आई सपनों की डहरी पे दिल की बाजी रे शहनाई शहनाई सज सजिलो शिवगणी छे अभी आजा आजा टमटमाता शमणाओ छे रवि ओ रवि
родина которого штат Пенджаб. Изначально это был танец, связанный со сбором урожая, но теперь он поменял свое значение, развился и шагнул далеко за пределы штата. Теперь его исполняют в Европе, в Америке, в Южной Азии, везде, где есть индийская или пакистанская диаспора, танцует танец бхангра. Сейчас снова вы услышите баджан. Баджан, посвященный Иисусу Христу. Послушайте, с какой пышностью восточной поэзии описывают его качества индийцы. Воспеваем того, кто чистый светил, как миллион огней, свет которых подобен сверканию миллионов бриллиантов. Ты предлагаешь нежный лотос любви и благословения. Ты устраняешь печали во время невзгод. Мы видим тебя в красоте этого мира. Луна и звезды — часть тебя. В
Твое сердце — сокровище чистой любви, и мы будем украшать наши сердца Твоей любовью. Баджан Джаги Тарака. А сейчас вы услышите Баджан Джогова. Он был написан святым Экнатом более 400 лет назад и до сих пор исполняется в штате Махараштра. В этом баджане говорится о нашей внутренней энергии. Певец просит ее: «О, мать Амба!» Амба значит мать. «Пожалуйста, пробудись, поднимись, дай мне мою йогу». А йога – это союз со вселенским разумом, с мировым разумом, с атманом. Этот союз дает нам внутреннее умиротворение. Поэтому Экнат говорит:
Я оставил все ограничения моего разума, отказался от страстей и гнева, забыл различия между кастами, расами, цветом кожи. Я очистил свой духовный путь. Пожалуйста, мать Амба, поднимись, дай мне йогу, джогову, на одном из древних деревенских диалектов. Итак, баджан джогова.
А сейчас вы услышите еще одну форму музыкального произведения, которая называется рага. Рага – это самый совершенный плод многовекового развития музыки. Само название происходит от слова «раса», что значит окрашивание, вкус. И рага способна передать тончайшие оттенки состояния природы и человеческой души. Воздействие раги можно сравнить с воздействием музыки Баха. Но слушать рагу очень нелегко. Фактически от слушателя требуется такое же мастерство, как от исполнителя. И я предлагаю вам сейчас войти в медитативное состояние. Именно так нужно слушать рагу. Давайте сядем спокойно, руки положим ладонями открытыми на колени и постараемся направить наше внимание внутрь. Отключите все органы чувств, кроме слуха. Закройте глаза, погрузитесь в самого себя, остановите свои мысли. Отнеситесь к себе по-доброму. Можно сказать про себя несколько раз: «Я прощаю себя». Я прощаю себя за все ошибки. И простите всех. Скажите про себя: «Я прощаю всех и каждого». Прислушайтесь к биению вашего сердца. Возможно, вы почувствуете какие-то движения на ладонях, прохладу. Концентрируйте ваше внимание на этих ощущениях. Концентрируйте его на ваших эмоциях, чувствах. И оставайтесь в этом состоянии. В индийских шастрах говорится, что у каждого звука есть маленькая дверца, а за этой дверцей святилище, в которое пребывает сам Бог. Давайте попробуем открыть эту дверцу. Старая рага называется бихак, в стиле кхаял. Этот стиль развился с 14 по 17 век. С персидского кхаял означает воображать, мыслить. То есть в этих композициях очень много воли для воображения и для импровизации, как в нотах, так и в ритме. Раньше эта музыка исполнялась при дворах императоров, в храмах, для того, чтобы привести человека в равновесие, привести в гармонию. Также они слушали для того, чтобы оздоровиться и ментально, и психологически, и душевно. Также физически, так как ноты влияют на наши энергетические центры, приводя в равновесие, в баланс, излечивают также наше физическое тело. Воспеваются различные, в поэзии воспеваются различные божества, их подвиги, также какие-то жизненные ситуации. Здесь в этой композиции поется о маленьком Кришне, который играет на празднике Холи, крася всех порошком, разноцветными порошками. И как бы мать поет об этом.
А теперь это божество, которое защищает детей. Это божество, которое дает человеку чистоту, невинность, мудрость, благоразумие. И в Индии вот эти имена Шри Ганеши пропевают перед каким-нибудь важным делом, важным мероприятием, или когда отправляются в дорогу, в путь. И имена этого божества устраняют все препятствия. Пойте вместе с нами. Мы просим вывести текст на экран. Пожалуйста, смотрите, слова очень простые, помогайте нам. Jagannatha,
Темное красное солнце освещает все кругом. Желтая вуаль покрывает застенчивые поля. Горы покрыты зелеными тюрбанами. Реки блестят золотом. Небо возвышается над нами, словно синий лист. Это яркая страна, моя красочная страна. В толпе на лицах светятся улыбки. Наш смех и наша радость наполнены цветом. Наша застенчивость очаровательна. Наши отношения такие же яркие, как краски праздника Холи. Все цвета радуги живут в наших словах и воспоминаниях. Здесь цвет любви впитался так глубоко, что никогда не исчезнет. Здесь с каждым шагом земля меняет цвет. Стиль всей нашей жизни наполнен цветом. Моя яркая страна, моя любимая страна. Танец Дес Рангела. Земля красок.
Сейчас вы услышите кавали. Традиция исполнения кавали пришла в Индию вместе с суфизмом. Это направление ислама. В Суфии придавали большое значение музыке, считая его одним из сильнейших средств очищения души. Всемирно известный певец из Пакистана Нусрат Фатех Али Кхан называл кавали целебным средством, которое контролирует наше внутреннее состояние, избавляет от гнева и поддерживает внутреннюю радость. Кавали, которые вы сейчас услышите, посвящено Божественной Матери, Ади Шакти. О Мать мира, Ты пребываешь в моем сердце. Кто-то для поклонения идет в мечеть, кто-то в храм, но я произношу Твое имя каждый день, каждым своим выдохом. Поет Ильдар Хабибулин. सहज के जंग में कोई कहे बजरंग बली, वो कोई कहे या अली। Hare
Наше маленькое путешествие подошло к концу. Мы благодарим вас за ваше внимание, за ваше терпение. Желаем вам всего доброго, мира, покоя в душе, уверенности. Перед вами выступал ансамбль Джагрути.